Всем привет! Всем привет, с вами Токюрейн. И сегодня я хочу показать вам такую вещь, как камин. Делается он достаточно просто и просто, так скажем. Так, настройки чуть звуки уберу. Так. Для этого нам просто понадобится любой блок, железные прутья, адский камень, раздатчик, липкий поршень, красный факел, красная пыль, рычаг и, конечно же, зажигалка. Все просто. Делаем вот такую вот арку, прокапываем, ставим сюда раздатчики, прокапываем под раздатчиками, раз, два, туда ставим липкий поршень. После этого сюда, именно вот сюда, ставим адские камни, сюда ставим рычаг, сюда ваш блок и так, ну по шифтам, конечно. Нажимаем Shift и ставим. Они как бы отодвигаются. Проверяем. И конечно же мы забыли самое основное. Огнево. Там сюда огнево, сюда огнево. И у нас получается так. Смотрите, что у нас выходит. И так. Конечно же, вы его можете украсить как хотите. Что хотите, ставьте, как вам удобно. И с вами был Токюрейн. Всем удачи. Пока.